Всем привет! В общем, интересное видео по поводу того, что меняешь опорники. Я имею в виду опорные подшипники. Вот так они выглядят. Вот, поставил новые. Честно, хрен что поменялось. Все равно стук остался. С этой стороны я уже сделал, попробовал. Короче, дело было... Что такое? Дело было не в бобине, как говорится. Короче, вот, смотрим на опорник. Откручиваем верхнюю гайку. Ой. Берем вот эту вот верхнюю шаебочку. Делаем вот так. Ну, в смысле, не сильно. Не делаем ее прямую, но вот как-то так. Вот. Закидываем ее обратно, эту дичь. Хотя вот можно еще немного. Получается, она не плотно прижимает вот здесь опорник, и происходит вот этот вот самый стук. Еще немного надо. О. Теперь то, что надо. Вот. Теперь она прижимает эту резинку. Добываем гайку. Вот. И затягиваем это все дело обратно. И все. Вот теперь она стоит плотно. И теперь, сука, вот этого стука нету. Короче, вот такая вот интересная магия. Так что, как бы в машинах все бывает так вот. Ищешь, что это. Вот даже капот стучал. Сука, положил вот этот бублик с этой стороны и с той стороны под петлю. И он перестал стучать. Так и здесь. Уже сколько мучился, не мог понять, что это такое, а ну вот оно что. И все, и не стучит. Там попробовал, ништяк. Вот и здесь теперь. Так что, может, кому-то пригодится.